Сегодня, дорогие братья и сестры, мы опять собрались сегодня на этом водоеме, на городском пляже, в крещение Господа нашего Иисуса Христа, чтобы действительно осветить наши воды, осветить каждого из вас водичку, кого-то первый раз благословить. Попробовать искупаться, э, занырнуть в эти воды, чтобы действительно с верою, когда вы приходите, входите в воды. Обязательно, конечно, должны кричать перекреститься во имя Отца, Аминь, и Сына, и Святого Духа, окунуться. И спросить у Бога Божьего благословения, здравия, благополучия, благоденствия, чтобы ту благодать, которую сегодня Господь преподает каждому нас в водах, всех, потому что это водное естество освещается любое где э, не есть где ни было оно освещается неся с собой здравие благополучие благоденствие конечно же хочется помолиться о нашем мире чтобы всегда у нас был мир с нами вместе и та благословение та благодать божия которая всегда сопутствует всегда охраняет она всегда охраняла и каждого из вас <песлужа> <песлужа> и мир просвещай, слава тебе! <паспалка> ну, я вам всем желаю, как и сегодняшний мороз, крещенского <паспалка> такого мороза, крещенского здоровья, чтобы было благословение Божие и благодать Божия.